Мне кто-то стучит в окно. Реально, ребята. Мне страшно. Там кто-то стучит очень громко. Мне страшно, ребята. Он такой ужасный, лицо просто страшное. Я вижу в окно, и я не могу его открыть. Вы просто успокойтесь. И, пожалуйста, не переключайтесь. Там кто-то, скажи, опишу ее глаза большие, вот такие. Он одет в черном плаще. Мне реально страшно. Там кто-то стучит. Там кто-то стучит, реально. Мне... Там кто-то стучит. Пожалуйста, поставьте его. Родители через 6 или 5 часов придут.